Да, уже давно. А что ты... Вот это ты там сидишь, видишь? А? Вот. Сидишь там, что-то там рассказываешь, какие-то басни крыловые, и песни не поймешь. Ты вы обои хорошо выглядите так. Да? Умнички. Так я вот только освободился и приехал.
ножки опускать, без лишних движений, чтобы рыбок не вытащить, иначе рыбкам будет плохо. Первые 20 секунд самые яркие ощущения, щекотка, вибрация. Дальше пойдет расслабление приятное. Да, можете начинать опускать ножки. Главное резко не вытаскивать. А ты, Артем, можешь? Смотри, конечно. Не нападал. Опускай, Артема. Опускай. Давай, слезай. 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 Так, слезай. Так, мама, сейчас отвяжем, все, плывем, будет здесь один плавать. Отпускай руки. Расслабься, и все, это не выходит. Отпускай.